Здравствуйте! На телеканале «Мир Бурятия» прогноз погоды. В студии Валерия Демченко. По данным Бурятского гидрометеоцентра, 11 августа по республике местами кратковременные дожди, грозы, ливни. Утром при прояснении туманы. Ветер северо-западный 6–11, при грозах порывы до 17 метров в секунду. Температура воздуха по северным районам ночью плюс 11, плюс 16, по крайнему северу до плюс 8, днем 25–30 тепла. По центральным районам ночью плюс 12, плюс 17, в горах юго-запада плюс 5, плюс 10, днем 25–30 выше нуля. Местами по юго-западу до плюс 20. По Прибайкалью ночью плюс 10, плюс 15, по северному побережью плюс 14, плюс 19, днем воздух прогреется до 25–30 градусов. По южному побережью до 19–24. В Улан-Удэ местами возможна гроза с коротким дождем. Ветер северо-западный 8–13 метров в секунду. Минимальная температура ночью 14–16, максимальная днем 26–28 тепла. Атмосферное давление будет расти. И о погоде на 2 ближайших дня. 12 августа в Улан-Удэ днем возможна гроза с дождем и порывистым ветром. Температура ночью плюс 15, плюс 17, днем 28–30 тепла. 13 августа без осадков, ветер переменный 6–11 метров в секунду. Температура ночью плюс 16, плюс 18, днем 31–33 градусов со знаком плюс. На этом у меня все. До новых встреч и хорошей вам погоды!